Готовим цементную штукатурку, чтобы нанести на стены. Почему именно цементную штукатурку на эти стены? Потому что здесь в последующем на эту стену будет приклеиваться утеплитель XPS плиты, и клей будет использоваться на цементной основе, и из-за этого штукатурку тоже на цементной основе. Вот такие тонкости есть в моменте отделочных работ, где нужно знать все технологии.